Всем привет! С вами Супер Тюнинг и я продолжаю обзор моделек. Ну что ж, сегодня мы обозреваем машинку. Э, точнее, модельку. Это у нас Вас четверка 21.04. Сейчас я, как обычно, его поверну. Это уже третья часть. Вот так вот наша четверка выглядит начнем с плюсов, а потом скачу с всякого. ну что плюс? какой плюс? А, не знаю. тут даже, ну во-первых, она как-то вот видите, тут фары такие красивые, а, вот так вот и тут как бы тонировка стоит. так, мы еще пойдем минус. Вот первый минус, который я заметил сразу, когда мне распаковал. Вот тут вот бампер, вот видите, он должен быть до конца. А тут они до конца. Он должен быть до конца. Дальше. Ну, дальше тут все нормально. Я думаю, вам понравился обзор моего Вадика. Ну что ж, если вам понравилось, то поставьте лайк и подпишитесь на канал. Ну а с вами был Супер Тюнинг. Всем пока.